26 квітня стало особливою датою не лише для громадян України, Білорусі, Росії, а й для усього світу. Все цивілізоване людство у цей день згадує про події на Чорнобильській АЕС. Про тих, хто, не шкодуючи життя та здоров'я, встав на боротьбу з радіаційною стихією. Саме у цей день, 1986 року, планове 20-секундне вимикання реактора виявилося незвичайною перевіркою електрообладнання, а катастрофою. В результаті різкого стрибка напруги стався Мічний вибух, від якого в атмосферу було виконано близько 520 небезпечних радіонуклеїдів. Вибух був настільки потужним, що забруднення розповсюдилось на значні ділянки території Радянського Союзу, які наразі входять до складу Білорусі, України та Росії. Всього близько 155 тисяч квадратних кілометрів. Трагедія Чорнобиля і донині відгукується в душах людей неймовірним болем для багатьох слов'янців. 26 квітня стало по істині чорним днем. все вот эти люди, значит, они солдаты той незримой волны, войны, значит, которая прошла по территории нашей Украины, перенеслась на территорию Европы и даже мира. И сейчас все люди отчетливо осознают последствия этой катастрофы. Значит, и мне очень хочется сказать слова той правды, значит, которая заслуживают эти люди. Это мужественные люди, которые, не думая о семье, о личном здоровье, вот, выполнили свой гражданский и воинский долг по ликвидации последствий аварии на ЧС. Был призван в 1986 году. Вот работал в вагонном депо, пришла повесточка на военные сборы и сроком на 180 суток. Это было в октябре месяце, значит. На следующий день прошел комиссия в военкомате и, и, уехали в направление Белой церкви. Белой церкви, значит, нас передели и ночью уже непосредственно прибыли в зону Чернобыльскую. Значит, попал сразу в экспериментальную группу, эксперимент проводила военная Ленинградская медицинская академика. Называли нас группа кроликов. Значит, наша задача была непосредственно каждый день получить полтора рентгена. Вот, перед, значит, э, какими-то там работами, значит, нас отправили в Гомельскую область, там организовали, значит, госпиталь. И это военная Ленинградская медицинская академия, значит, э, ну, как, проверила нас досконально. Вот, и, значит, и в течение 14 дней мы должны были получить 24 рентгена. Вот, значит, в течение этих дней постоянно брали, значит, кровный анализ, вот. После значит, получения дозы облучения значит, нас опять значит, повторно проверили в госпитале в Гомельской области. основной Костяк был из Донецкой области, обещали встретиться через год. Но ну, вот уже прошло скоро почти 30 лет, обещания значит, остались невостребованные. Наша задача была, мы охраняли могильники, вся техника, которая работала в зоне реактора. Роботы, которые на кровле работали, потом их колючей проволокой огородили, и наше дело было охранять. Плюс объекты, которые находились в Чернобыле и в Припяти. Как такового участия в самой ликвидации последствий аварии мы не принимали, мы только охраняли. Но находились в той же радиационной зоне. Нас подняли по тревоге 27 числа. Мы приехали в Киев и сразу направили в Чернобыль непосредственно сектор нам выделили зоны, и мы его патрулировали, тянули колючей проволокой. Я был дозиметристом, развозил продукты по постам и снимал радиацию. Что мне запомнилось? У людей паника, горе, плач. Ну, все выезжают куда-то. А в то же время мародеры, вот, иные наши люди, последние людей забирали, да, Вот мы их отлавливали. Ну так, для меня, я память потерял, у меня два инсульта, сильно я так, в общем, подробностей не помню. Работал непосредственно на станции, ну как, считанные секунды на крыше, на четвертом реакторе, секунды, 30 секунд, 45 секунд, 20 секунд. И пожелания у меня такие, чтобы при любой власти, чтобы государство заботилось о тех действительно патриотах своих чтобы они не ущемляли людей своих, то, что они заработали, то, что дала им одна власть, какие там льготы, какие там, чтобы, как сказать, не забывали о них. Как бы там жизнь не сложилась, а просто, чтобы не было обидно, что для страны сделали все, все, все возможно. Там солдат и не солдат, простой гражданин, чтобы людям в лицо не плевали. Я вот за это хочу, при любой власти хорошая, она плохая, но чтобы они заботились о людях. Те, что действительно сделали для всего мира, наверное. Тем более наша категория. Чернобыльцев, ликвидатор и так далее. Я же говорю, что пускай там миротворцы, там афганцы, чтобы никого не забывали. Чтобы это было, чтобы это ценилось. Чтобы это, наверное, рассказывали внукам, правнукам и так далее. Потому что иначе страны не будут хорошие. Я думаю так. Долю ліквідаторів аварії на ЧАЕС не назвеш вдалою, але її героїчний подвиг воїстину став прикладом самовіддачі та пожертви. Ці люди стали частиною історії 1986-1990 років. Відтоді доля живих пам'ятати і в жодному разі не випустити шалений атом на волю. Ми не така ж начислена організація, значить, но ну, в міру своїх сил і можливостей, робимо все. для того, чтобы все категории граждан, пострадавших вследствие Чернобыльской катастрофы, были социально защищены. Поэтому очень плотно сотрудничаем с представителями УТСЗ, а значит, представителями Пенсионного фонда, а с представителями Донецкой областной городской организации, нашей всеукраинской организации «Союз Чернобыль Украины» последствия аварии на Чернобыльской ЕС всех категорий лиц, пострадавших вследствие Чернобыльской катастрофы. Значит, не только города Славянск, но и Славянского района, области Украины, потому что мы все были единой семьей и такой семьей, которую я называю Чернобыльской гвардией, и остаемся. Выразить слова искреннего соболезнования вдову, значит, родным и близким погибших и умерших ликвидаторов, значит, ну и, конечно, выразить надежду, о том, что мы будем жить, вот, а для того, чтобы жить, должен быть надежный мир и стабильность.